этих событий. Пассажиров пересадили в другой автобус, а участники драки поехали в больницу, чтобы снять побои. У водителя было расцарапано лицо и шея, а на теле пассажирки врачи нашли несколько синяков. Галина приложила справку к заявлению в мировой суд. Травмы легкие, поэтому претензии женщины рассматриваются в частном порядке. Судья выслушал обе стороны и назначил дату следующего заседания, на котором свою версию расскажет очевидцы. Александр Долгий, Денис Апатович, Филипп Филиппов, НТВ, Барнаул. Инспекторы разбираются в обстоятельствах аварии, которая произошла на севере Москвы. Там столкнулись 3 иномарки. Уже через несколько минут на месте происшествия появился вертолет МЧС. Но спасти одного из водителей медикам не удалось. Кадры, которые сняла кондуктор троллейбуса на место аварии, только что прибыли пожарные и вертолет МЧС. Сотрудники экстренных служб пытаются спасти водителей иномарки. Пострадавших двое. Один из водителей отказался от госпитализации, а второй не